Так. Трансляция начнется. Тут началась. Блин, а я хотела игру громче сделать как-нибудь. Рестрим заработал. Чё, у меня БСК и не хочет видеть? Увидела. Слава яичкам. Та-та-та-там. Все, я готова. Загружайся. Так, мы куда-то там приплыли. Где-то я там закончила вчера. Сейчас будем вспоминать. В комментариях, правда, чувак интересно писал то, что... А, сейчас я себе хотела тише сделать. Ну так вот, наверное, сойдет. Я покушаю, сейчас тоже запущусь. Так у меня ж не танки. Я ничем не смогу тебе помочь, Цезарь. Почему ты так поздно, в полчетвертого ты? А то я вчерашний стрим пересмотрела, меня слышно в разы громче, чем огром. Я сейчас еще громче чутка сделаю. Пока грузится сейчас. Август, пока завяжу себя. Все, вспомнила, где мы. Андрей, ты тут? Че это тут такое? Флешбэк ловим. Wake up, Dr. Masters. We're bringing in Akers. What's wrong? What can I say? He's had a rough day. Jesus Christ. He's all butchered by structure shrapnel. Так, Арекс, ты этот покосный мальчишка. Brandon, flip the panic switch on the suit. I don't want to burn through the oxygen. You're kidding, right? He's fucking hanging on by a thread. We need to move him. Strasky, get the infirmary ready. We need to move fast. Wait. Where are Komarabi and the others? This is all we got. I guess it's still at Delta. Yeah, I can't do this on my own. Grab the other side. Strask, ready or not, we're coming in. All right. See you soon. Еще один флешбэк. This thing on? Can everyone hear me? Go ahead, Strom. Listen up, all members of staff. The art project has caused a lot of arguments the last few months. I'm not going to pretend I understand what the hell Sarang talked about
and how his continuity suddenly made sense to kill yourself. For the fucking love of God, or whatever you think is important, don't kill yourself. This place is miserable enough. Don't force your friends to clean up your blood. Rest in peace, Wally. Good? Beautiful, sir. All right, everyone. Show's over. Get back to work. Окей. Что дальше у нас? Блять, какой-то вход куда-то найти вроде надо было. Так. I can figure this out. Ну давай разберемся, что там. О, блять. Ух ты, а что это такое? В другую сторону покрутить. Не хочет оно и крутиться никуда больше. А, понял. Все, починили дверь. А, это лифт чи дверь, блядь, не пойму. Опять вода сейчас будет отсасываться. Угу. Все логично. А чё глючит игра? Hello? Anyone there? Чё-то подозрительно. Well, Catherine, we found Theta. Ничего полезного. Давай, работай. Угу. Не хочет пускать меня, значит, надо что-то потыкать. Это не работает. Ага, опять комнаты ломать надо. Чпух, чпух. А это я могу. Привет, какие впечатления от игры? Да пока сложно сказать. Вроде интересно уже стало. Лучше, чем в начале. Компьютер не завести никак. О. Точно. We're here. We're here. Okay, great. Time to hijack ourselves a submarine. There will be nothing stopping us when we have the Dumbat. You guys sure have a lot of machines and vehicles down here. What makes this one so special? Да, один хороший момент был. If this is one of a kind, then how did they get the Ark down the abyss in the first place? That's a good question. I suppose they did it the hard way and just walked. Didn't realize that was an option. Kath,
What's it like inside the Ark? Is it like a movie or virtual reality? No, of course not. It's, you know, like real life, but slightly better. Pleasant temperature, clean air, good weather. So people in the Ark just walk around pretending it's the real world? You don't have to pretend. It's perfectly immersive. And it can just sustain itself? Yes. Attached to a probe fueled by solar panels, it could survive for thousands of years. That's amazing. Just thinking about the Earth being what it is and us setting out to save the final remains of humanity, it's... heroic? At least it feels worth doing. Here we go. The Dunbat! Oh, damn it. I knew it was too good to be true. What's wrong? It's quarantined. Hold on. We need a security cipher. How bad is it? It's we don't write these things down type of bad. Maybe someone's still around who can tell us what it is. Sure. Let's go with that. I'll just unlock the other doors for you so you can explore the station. Гениально. Откроем станцию. Сейчас. We need to find someone who knows the cipher. It's the only way to fire up the Dunbat. Так, значит, мне опять ручка нужна. Find someone who knows the security cipher. Будут нам код диктовать. Что у нас тут есть? Все системы работают. Бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Карта. А что это за крестики? Looks like all your friends moved downstairs. Интересно. Человек халат. That's so strange. I don't like this at all. Так, тут вроде понятно. Тут что-нибудь можно поковырять? Не можно. Жалко, что в шкафчиках ничего полезного нет, так чтобы залез. Хоба! Что-то путевое нашел. По крайней мере, мне открыли двери. Но не все. Это какая-то раздевалка, походу. Через перила прыгать я не умею. А что у меня с компом не так? Что-то тут страшно. Тут что есть? Блять, еще хуже. Так, тут по-любому пидло монстр какой-нибудь носится. Be quiet, the proxy listens. What happened to Theta? No explanations anywhere. Kinda sounds like a warning. Что-то не очень мне нравится, как-то где-то что-то страшное пищит. Блэйд, а что тут дверей-то так до хера и больше? Вероятно, тут тупик. Спальни какие-то. Потыкать никого не можно опять. И тут не можно. О, опять кого-то съели. Не хочет говорить со мной? Слушай, а живой? Почему он живой? Так, ну открывает сервер наш, что ли? Так. Видимо, тут путевого ничего нету, да? Кроме чувака, вросшего в стену. Интересного. Тоже живой.
Меня контузит неспроста, да? И чё это за херобора такая? Выглядит блевотненько как-то. Бибо нюхай, блять, в одной комнате. Походу, там не было ничего потёвого. Истеричка ебаная какая-то там страшная стоит. Я думала, ему помощь нужна или расскажет чего. Не поняли, он что, дверь открыл? Ебать тебя в сраку! Побежали, побежали, побежали. Так, быблочка моя, закрывай за собой двери. Чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух. Чё это такое? Блять, ну почему эта сука выглядит так, как будто мне обратно в ту комнату ебучую надо? Да я вот хотела стрельнуть, но походу у него уже рак легких. Фонарь включит. Это пидло меня с фонарем-то находит быстрее как-то. Я тут была. О, фистинг. What the hell are you doing? Без понятия, что. I know it looks bad, but it makes me feel a lot better. Helps me focus. That's... I mean, that's the wow you're hooking up to. I need it, okay? I wouldn't have made it this far without it. Let's just keep going. Пойдемте дальше. Why would they all leave this floor? I don't get it either. It's like they all just cleared out. Она, короче, к фистингу прикопалась, да? Говорит, типа, хуйню какой-то страшной занимаешься. Куда бы себя деть? Сначала сюда сходим. Что-то интересного есть. Бамбалейла. Путевого ничего нет. Компьютеры не хотят работать. Детка, я еще не внизу. Нет. Да потом сходим. Тёп-тёп-тёп-тёп-тёп-тёп-тёп. Блять, замок-то этот неспроста. Тут сидит, не хочу. О, бадже. Согласна, мне тоже сжалось. Да, детка, вообще не хочу здесь находиться. Блядь, зачем тут столько дверей-то? Неспроста. Я чувствую, опять скример нападет, придется убегать. Сральня. Что это такое? Old Spice. Какой-нибудь скример из унитаза выберет, нет, не? Не, ну я так не играю. Ну не делай так, пожалуйста. Так, я отсюда пришла. Тут еще какая-то комнатуха есть. Так, еще одна сральня. Так себе идея проваливаться в лифт. О, не поняли, я потеряла где-то комнату. А вот эту потеряла сейчас. Нём-нём-нём-нём-нём-нём-нём-нём. Не хочет открывать.
Из какого пуша какого-нибудь херобора? Ну чё, фонарик-то не яркий такой? Садится, что ли? Ай, ну мелькнуло. Ну кой хрен мне эта картиночка? Непонятно. Опа. Что-то мне подсказывает, что вот эта хуйня нужная. Дай-ка я ее сейчас сфоткаю себе. Вдруг пригодится. Чпух. О, ничего нет в столах, ладушки. Где были у бабушки? Ладно. Это почему не хочет открываться? Не хотеть. Может, что-нибудь сломать надо? Hey, that's my room. You want me to bring something? A souvenir? No, it's just memories. Неинтересно. А. Назад. Понятно. Интересненько. Книжку читать не можно. Ух ты. Блять, почитать ничего нельзя, да? Что такое? Teddy bear could use some repairs. Toby always breaks. He's top heavy, so he keeps falling over. Мусорку открыла.
Ладно, go next. Не хочет. Тёп-тёп-тёп-тёп-тёп-тёп-тёп. И что это значит? Непонятно. Тоже непонятно. О, жопочка. Какие-то каляки-маляки. Ну, надо же было с кем-то поиграть. Чё я тут одна как дурак тусуюсь? Зачем эти цифры? Непонятно. О, Андрейка. Ты еще не спишь. Угу. Понятно, тут все. Тут пусто. Дёп-дёп-дёп-дёп-дёп-дёп-дёп. Что это такое? Табуреточка. Съебни куда-нибудь. Ты не мешаешь. Чего тут у нас, дорогие друзья? Буду было внутри ковчега, как я уже объяснял. Чтобы не путать камень. Жвачку и кожу фигурок перед сканированием. Когда она имеет завершение, я укушу жвачку. Тем самым мгновенно вызвав смерть. Когда вы узнаете правду скрытую за моей смертью, то поймете, что в этом нет трагедии, ибо я держал победу. И советую всем сделать то же самое, встретиться со мной в ковчеге. Поняв. Фонарик сел. Чё это такое? Почему я это не могу взять? Или могу, или не могу. Непонятно. Не берется, короче. Ну и ебись ты нахуй. Опа, чпох. Чего у нас тут? Ну, не листается. Мог уснуть, и теперь нет смысла ложиться. Приеду с работы, упаду в крепкий сон. А я думала, ты... Сейчас. I don't think anyone would argue that we ever lose our persona due to this process. Yet we are clearly in a constant state of transformation. Then how do we remain the same? A continuous flow of thought and perception keeps an unbroken chain of continuity that we know as our self. Our conscious mind is not the pattern of our brain, but a continuous emergent entity based on that pattern. When Dr. Chun populates the Ark, she is capturing a moment of our existence and placing it inside the digital world. Soon you and your digital you will grow apart due to diverging experiences, but for a tiny window, you are the very same. With unbroken continuity, it will live on. A fulfilling life, no doubt, no less real than the one from which it was plucked. Now remember, you are not your body. You are the emergent entity.
once for a while. Звучит как-то дерьмо. If you took away your body, you would simply be the only one you can be. The you inside the Ark. Let your body die. And continue on in the digital paradise among the stars. Звучит как наёбка несусветная, конечно. Не, что-то доктор дичь какую-то затирает. Я бы не хотела пытаться умереть в надежде, что где-то там, блять, возможно, я окажусь в раю. Че, попробуй докажи, что это точно буду я, не моя копия. Не, гипотетически это будет моя копия, но куда-то же, блять, из туловища душа-то пропадет. Правильно? Правильно. Чё тут за каляки-маляки? Ну, тоже, блядь, непрерывность. Уже проще как-то дожить какую-то свою жизнь коротюсенькую, а потом уже убиваться. Да максимально, Андрей, неубедительно. Дичь полнейшая, блядь. Это как в этом, как он фильм-то называется, «Престиж», где он раздваивался, а потом этот, никогда не знаешь, кто именно ты, блядь, тот, кто в ящике, или тот, кто остается на месте стоять. Черт его знает. Понятно, сразу два тебя, и никто из них не настоящий, блядь. Картинку выкинула. На флешку душу, говорят, можно будет записывать версию 10.0. Да ну ладно, нет, конечно. Я бы поверила в эту оцифровку сознания, это когда ты уже реально прожил всю жизнь. То есть там уже, не знаю, родился, вырос, расплодился, не знаю, занялся всем, чем только можно. Чем занимаются нормальные люди. Состарился, и только потом, потом можно как-то попробовать оцифроваться. Один хуй, тоже как бы терять нечего. Типа получилось, круто, не получилось, да и хуй бы с ним. Мы и так уже вроде прожили целую жизнь. Ну, оцифровка это копия, это понятно, но он же, видишь, что, ну, типа, блядь, втирает то, что если, типа, сейчас себя убить, то ты, типа, не заметишь разницы. Да хуям бы, блядь, не заметишь. Так, тут еще где-то что-то суперинтересное будет валяться. Иначе зачем столько, блядь, движущихся предметов, где ничего не спрятано интересного? Негодую. Что это за двери? Как туда войти? Понял. Я туда и не хочу. Бугагашенька. Не помню, тут была, не была, была, наверное.
Так, лидеры предполагают, что выхода у меня нет, и все равно надо в эту дверь пиздовать. Это что за хуйня? This is where I did my scan. And all the others, I suppose. You don't remember? My scan was the first. Had to test the scanner before I could start making promises. Чепух. Strasky, come in. I need help in the lab, the scan room. What happened? Conrad killed himself after the scan. Jesus, how? Naser tool? What should I do? I'm gonna need to tell Strohmeyer. No, please! I'm so close. Strohmeyer's gonna shut down the ARC project. It's not my fault people keep killing themselves. Catherine, what are you gonna do? It's not like you can sneak a 300-pound body out of the lab. 120 килограмм, что за жиробас там такой? Catherine, are you okay? Not even close. Совсем нет. Чё-то подозрительно. Почему она не в порядке? Дёп-дёп-дёп. Угу. Ah, I see. What? Check the terminal. I just want to make sure. Стереть данные зачем? Так, если кнопка есть, то, скорее всего, нужно даже нажать. How did this? What is this? Kath, what is this? Why do you have a file of me? You are one of Dr. Munshi's templates. A legacy scan. О, как. Okay, that's it. Wow, that was fun. That's a relief. Still figuring this out, so... This is freaky. So many lights. What do we do now? Paul and I are going to run tests for a week or so, and then we'll work out a roadmap to your recovery. Well, I feel excited. Can't wait to get back to the living. Так, меня аутизм немножечко накрыл. Я не поняла, он его сосканировал из его виртуальной копии, сейчас болтал, чешу. Я уже начинаю придумывать. We've worked everything out. Everything is legal. Vouched for by Dr. Peak and Professor Wei. Oh, that's great news. No big change in medication. You'll be taking an aspirin every morning, but that's about it. Paul worked out a diet with some variations you should try out. You can continue doing physical therapy. Also, there's some extra cardio training every other day. Okay, getting complicated. Don't worry, it's really not. We're gonna keep an eye on you every week, so we'll be able to adjust the plan if needed. Один вопрос. Зачем ему какой-то неизвестный больной чувак нужен был? The model was sound. It should have worked. It's not your fault, David. I really wish things had turned out differently. Yeah, me too. I was supposed to save you. Hey, you got my brain on file. Maybe you can put it to some use. Yeah, who knows? You'd be okay with that? Using it for my research? Sure. It's like a part of me lives on or something. Like a donated organ. You know what sucks about dying? What? The crash. Everything up till now. The brain damage. You guys, everything. It's made my life so much more real. I started thinking about all the things I was going to do. I'd never been more excited to be alive.
All that hope wasted. Ну ёбаный в рот, мне теперь жалко главного героя стало. В 1988 в 15-м году умер. А этот... Нихуя себе. В 78-м аж. Знаешь, что интересно? Смотри, представляешь этот виртуальный мир, там типа этот законный порядок, плохо себя ведешь, стереть нахуй твой файл. Девяносто седьмой. Прикольно. What's a legacy scan? They're historic templates for AI construction. Any self-respecting engineer wouldn't use legacies anymore, but they're great for learning. They come with every development kit. So, my brain scan turned into a template for artificial intelligence. You should be proud. So much for that mystery. No magic or time travel needed. I was here all along, waiting for someone to shove a picture of my brain into a suit and hit the power button. Ну да, звучит дерьмово. Блять, я забыла опять, откуда я пришла. Так, отсюда я пришла, тут не открывается. Тут еще. Welcome to my place. When I started the art project, I pretty much lived in this lab. Cozy. Что это такое? Не, вот теперь, блядь, интересней становится. Хорошо. Ни один компудахтер работать не хочет. Так, звучит так, как будто он хотел что-то с этим сделать. Fix that mainframe connection. Блять, да ты запарил. Короче, надо компы как-то запустить, да? Может, что есть интересного? Ничего. This is where I would store the ARC scans. Are they similar to my legacy file? No, yours is flatter, if that makes sense. Less dynamic. Thanks. That makes me feel much better. Что-то потрогать можно было. О, да это ж опять какая-то хуйня. Типа надо что-то потыкать, правильно развернуть, да? Так, видимо, недостаточно сильно это все развернуло. А как правильно? Андрюха, что такое работать не спав? Да это все кошка у Андрюхи виновата. Я не уверена, что я правильно их поворачиваю, но пока попробуем так.
broken. А, тут что-то походу найти надо. Fast. Damaged. А, теперь понятно, нужно найти целый тут. Хоть скажет, кто из них целый. Может, их просто все повыдергивать надо, не понимаю. Андрей, ты мне не вовремя подсказываешь. У меня соображалка уже почти заработала. Я же их и выдергивать начала. Неправильные подсказки. Они должны быть еще прозрачнее. Бардак разводить я умею. Тёп. Во, тут целая одна есть даже. Видимо, она-то мне и нужна была, да? Сейчас как возьму. Хоба! Блять, я такой аутист. Нужно было просто посмотреть, какая из них светится. А что она сказала, я не увидела. По-любому к компухтеру, говорит, надо подойти. Давай, Гарик, пока-пока. Так, а зачем я их туда навтыкала? Что-то я сейчас не врублюсь. Короче, надо еще где-то что-то искать, походу. Блять, ну я вот чувствую, что мне к этому скримеру опять возвращаться надо. Неспроста, да, это чувство, кажется. The legacy scan of me that was on the computer. What did you use it for? It's a template that has an intelligence pathwork already etched into the base. So, if I wanted to build an AI, I wouldn't have to reinvent a whole model. I would be able to focus on the things that the AI is to be used for. Is every AI self-aware? Do they also think they're Simon? What? No, Simon. Don't worry. It's not like we just put people into robots and machinery and let them run free. That'd be really cruel. It doesn't work like that. Or at least it didn't used to work like that. Truly sentient machines, thinking they are people, is definitely new. But you kept them sentient for the Ark. Yes, and I basically had to invent the method. Блять, да не хочу я в ту комнату, походу надо. Что же делать? Андрей, я правильно думаю, что мне нужно в ту комнату?
Блин, как хорошо, что ты все знаешь за меня, чего хочешь. Тёп-тёп-тёп-тёп-тёп-тёп. Может, на картофанах надо двигаться? Это долго будет. Так, я этого пидлу здесь встретила, да? Ебать тебя в сраку! Блять, да где тут чё втыкать-то, куда надо? Как тебя, блядь, перезагрузить-то? Где же ты? Смешалось в кучу все, кони, люди. Ебучий ты громаджоба, а? Так ты давай же, беги, беги, беги. Сука. Блядь. Миссис перерыв. Пойду покурю. Так. Мы нашли громаджобу. Возвращаемся в игру. Мы сдохли один раз, теперь мы будем пытаться на корточках тут пройти все. Может, он меня не услышит. Знать бы еще, где я чего, куда втыкать. Почему у меня ножки сюда тянут, не понимаю. Может, тут в кого-нибудь пальцем надо потыкать.
выглядит нужный предмет. Так, не находи меня. Кряхтит пидла вонючая. Без глаз или с глазами. Я серьезно уверена, что мне надо сюда. Ну что здесь надо тыкать, блядь, я не понимаю. Андрей, я уже пришла в сервер, но я не понимаю, что этот громаджоба хочет. Меня сейчас обоссыт сзади, походу. Меня контузит. Блокировка, чтобы подтвердить перезагрузку. О-о-о. Походу правильно все сделала. То, что он меня завалить хочет, это я уже поняв немножечко. Не совсем понимала, что с рубильником делать надо. Теперь понимаю. Блядь, дади этот выход-то, ёб твою мать. Бамбалейла. По-моему, я правильно все сделала. Сейчас пойдем проверим у вывихи. Где там? Я кнопочку просто не увидела. Тёп. Good job, son.
This better have worked. I'm not going down there again. Мне сюда, значит, надо. Так, где-то жопка такая светящаяся должна была появиться. Фистинг спасет мир. So, you're not worried that there are other Simons or Catherines running around out there? Now I am. Geez, Simon, some thoughts are better left alone. Черт, я чуть не заблудилась. Мне в куда надо-то? Сюда, по-моему. Блин, нигде эти хилочки не образовались еще. Так, мне. Let's load up that chip. Че тут у нас? Угу. There should be a list of people. See if there's anyone who could know a security cipher. Кто может знать код доступа? А, и мне их всех передавать надо? Может доставить ковчег у себя прерывности. Ну-ка все. No, won't work. We need someone from Theta Security Group. Так, объектив. Ты исследователь. Кто такой Страски? Это имя, короче, это не фамилия. That one won't work either. Look for security people like Kronstadt or Strohmeyer. Ладно, давай всех передадим, не будем мозга ебать. No, I don't think so. Strohmeyer recruited people from the evacuated sites. They should also know the cipher, if you can find one of them. Okay, try actually reading the info and then pick one. Да? Где ты это увидел? А, точно фамилия. Чё ты начинаешь-то сразу? Меня нормально слышно, если я тише сделала. О, это значит не подошло, да? Давай, многообещающе. What are we doing exactly? We're gonna have a talk with Mr. Wan. Use the computer to activate the simulation. Давай лыжная база. That wasn't so bad. Strohmeyer really got me worked up, bastard. What? What is this? Where am I? Relax, Mr. Wan. Just keep calm. Dr. Chun? What the hell is this place? I don't have time to explain. I need you to give me the new security cipher. Is this some trick? I'm not giving you anything. It's not for me. I'm trying to save the Ark. No, you're lying. This is all a lie. Look at this place. It's a fucking joke. Get me out of here, Chun, or I'll punch your teeth in. Did we just bring that guy to life? I mean, he's a perfect scan, meant for the Ark. He's the real deal.
we turned him off. Took it all away again. I really thought that was going to work. Maybe we can try again. Давай, пляж. That wasn't so bad. Stromar really got me worked up, bastard. What? How did I get here? Mr. Wan, I need your help. Dr. Chun, is that you? What happened? What is this place? Everything's fine. Theta needs your help. We need the new security cipher. Dr. Chun? I hear your voice, but there's no one here. There's no one here! It's empty. It's too empty. There's something really wrong with this place. It's not real. This isn't real. I have to get out of here! Do we need to turn it off? Can we just keep him alive until we've got the cipher? The longer he's exposed to the computer model, the more he'll get hung up on it. So, what's wrong with letting him settle in a little? It would drive him insane. So let's keep the session short and the suffering to a minimum. Прикольно. That wasn't so bad. Stromar really got me worked up, bastard. What? What happened? Where did everyone go? Take it easy, Mr. Wan. Chun? What happened? I can't see anything. There's nothing here. There's no need to worry. No, that's a lie. You're lying. Okay, calm down, Mr. Wan. No. Well, why are you doing this to me? I trusted you, Chun. I trusted you! But I think we need to build the scene so it's more what he'd expect. As soon as he starts to doubt, we've lost him. You're right. We need to think this through. We need some more data. А что еще-то попробовать? Я что-то не пойму. Еще раз его помучить. Я у тебя стоит опять запуталась. Mr. Wan, I need you to stay calm. No. Well, why are you doing this to me? I trusted you, Chun. I trusted you! This setup won't work. We need something else. Нужно что-то еще. Да мы же все потыкали. That wasn't so bad. Stromar really got me worked up, bastard. How did I get here? Welcome back, Mr. Wan. Dr. Chun, is that you? What happened? What is this place? Just be calm. Take a deep breath and enjoy the scenery for a moment. Dr. Chun? I hear your voice, but there's no one here. There's no... Wait! Simon, you just reset the simulation. That wasn't so bad. Stromar really got me worked up, bastard. What? How did I get here? Mr. Wan, I need your help. Dr. Chun, is that you? What happened? What is this place? Everything's fine. Theta needs your help. We need the new... Simon, what the hell? We need to do this. Блять, другого мужика-то выбрать, если этот не особо хочет вот этот говорить. Почему все выглядит так, как будто я совсем туплю? Don't get upset, Mr. Wan. No. Well, why are you... Не захожу пока туда. Какой-то модуль поддержки нужно найти.
Да вышло. Почему он говорить не хочет со мной? Местами их поменять, что ли? Так они не поменялись. Так, нужно для работы, говорит, что-то новое. Где мне еще чипсель найти какой-нибудь? Это степлер, это не модуль. Еще поищешь модуль, хорошо. Знать бы, где его искать. Но тут же все нерабочие. Комнатам, что ли, еще раз пробздиться? Мне просто казалось, что я уже все потрогала, что только можно. Как этого шибеделя звали, ну-кася? Ван Брэндон. Сейчас в его комнату сбегаем, глянем. И она открылась. Да ёб твою мать, она ж не открывалась до этого. Cute. A girl named Alice. They did their scans together. Alice Coster? We could try to make him think that she's there during the simulation. Might make him talk. Not sure how though. Keep looking. Mm-hmm.
что тут в столах есть. Alice and Brandon were definitely an item. Good. Then we should find a way to incorporate her into the scan. Как мне, блядь, это придумать-то надо? And I'll borrow to pack up their stuff. Head downstairs and I'll meet you there. Don't take too long. Don't worry, we're right behind you. I think I just heard Alice talking to Brandon on the intercom. Seems like they were getting ready to leave. You got that from the intercom? Must be a transmission buffer. Hang on. Great, this is exactly what we need. Что им нужно голос? I think we got this, Simon. I can synthesize Alice's voice from the intercom and use it to impersonate her for the simulation. We can trick him into feeling safe enough to open up. Great. Definitely feeling good about this. Good job with the intercom. I didn't know you could data mine. What's it like? It's just something that I do now. So it comes naturally to you. That's really interesting. Yeah, I'll make sure to add it to my dating profile. Да теперь все девушки мои. Вот это пикап-мастер. Я же, говорит, блядь, начали что-то соображать. Блэд, проще было свет включить, ну ё-моё. А где комната Элис? Джайвис. Тёп-тёп-тёп-тёп-тёп. Всё бегает и разбрасывает. Но я такая свинота. Чпух. Откуда этот странный звук взялся? So she'll be with Brandon. Sure. I'll still need to do the talking, but it'll sound and look like Alice. Да сука, да что же он выёбывается-то? Не опускайте руки.
That wasn't so bad. Stromeyer really got me worked up. Bastard. What happened to the room? Pretty neat, right? Alice, where are we? We made it. It's the Ark. But I need to ask you something. What? What's happening? The new security cipher. I need it. You're lying. You're not Alice. What did you do to her? What's going on here? Why are you doing this? Blyaaaad. Does anything carry over? I mean, could he remember this hell we're putting him through? The simulation never affects the scan pattern. Each time is a fresh start. It's a little comforting, I suppose. That wasn't so bad. Stromeyer really got me worked up. Bastard. Everything is okay now. Alice, what happened to the room? What do you mean? Nothing's changed. Everything is A-okay. Why are you acting like this? What do you mean, honey? Whoever you are, you better get the fuck out of here. Don't be upset. I need your help. Well, what the hell is this? What have you done to me? What have you done to Alice? And if she's hurt, I'll fucking end you. Да ёб твою мать. Please let this be over soon. Чё он, пидло, выёбывается, не понимаю. That wasn't so bad. Stromeyer really got me worked up, bastard. What? What happened? Where did everyone go? Don't be afraid. Chun? What happened? I can't see anything. There's nothing here. There's no need to worry. No, that's a lie. You're lying. Okay, calm down, Mr. Wan. No. Why are you doing this to me? Заебал. What the hell? We need to do this. That wasn't so bad. Stromeyer really got me worked up. Bastard. Wow. What the hell happened? Where are we? This is the Ark. We made it? I didn't realize it would work this way. Just one thing? What do you mean? You know how Theta got a new security cipher? Yeah. The WoW lockout. I need that key. It's the only way to save the rest of the staff. Wait, this is crazy. Да какой ему еще нужен модуль, блять? Где мне еще модуль ему найти? Хуй его разберешь, что ему надо, блять. Может, он два раза попиздеть хочет. Опять по комнате шароебится. Там другие сейчас откроются, чи нет? У меня аутизм. Так я не нашла комнату этой бабы. Я не увидела комнаты Элис. Брендом. Маги какая-то. Марк. Робин. Мартин. А туда я попасть не могу. Как мне туда попасть?
Непонятно. Сюда прохода нет. Там, где компьютер, что ли, стоит? У меня пассажир тут запухался, аж в глазах темнеет. I think we need to find a better location for Brandon Wong. The vivarium made me think about why it was simply the same room. Vivarium? What are you talking about? I don't like guessing what I did after my scan, but there's a good chance I made a schematic for the scan room. Are you suggesting I check the scan room for schematics of the scan room? Yes, and feed them into the simulator. That should work. We should simulate Brandon Wan inside a scene that resembles the situation in which his mind was captured. Inside the scanning room with Alice. Run a simulation of Brandon Wan inside the scan room environment together with Alice. Run a simulation of Brandon Wan inside the scan room environment together with Alice. Да все здорово, как мне это сделать-то? Допускала же я их в одну комнату вместе. В чем проблема-то, я не пойму. Там, громаджоба. Чертеж комнаты. Где ты его видел, этот чертеж? Ладно, сейчас походим, подумаем. Тут никакая громаджоба не пытается меня убить. Времени миллион. Мой Бэтмен устал немножечко. Мельтешу, что ж поделать. Я просто нервничать уже начинаю. Миссия какая-то бесконечно долгая. Brandon, you ready to go?
Strohmeyer says it's time to move. I'm waiting for Stratsky and Alvaro to pack up their stuff. Head downstairs and I'll meet you there. Don't take too long. Don't worry, we're right behind you. Ёбаный в рот, тут комната. Нет, показалось. Я назад. К какому компу? Там, где бабёха эта моя торчит. Так, я пойду покурю, у меня пока этот персонаж отдохнет, он уже бегать отказывается. Одна минутка. Лайк зашла, ткнула мне. Хорошо, мой повелитель. Сейчас я тебе поставлю лайк. Поставила. Так, я отдохнула. Я иду обратно в комнату с той, к той бабехе, да? Рядом там комп. Это где моя баба была или нет? Ладно, сейчас уже что-нибудь будем пробовать. Все как-то не совсем очевидно, как хотелось бы. Вот он комп. Спиздить отсюда ничего не можно. Персонал. Потыкать в персонал нельзя. Карта. Что с картой? С этого компа тоже ничего нельзя. Андрей. Run a simulation of Brandon 1 inside the scan room environment together with Alice. Run a simulation of Brandon 1 inside the scan room environment together with Alice. Ладно. У меня уже жопа отлетает. У робота уже батарейки садятся у моего.
Подожди, пробежала мимо. Блять, я за этот комп забыла. Ты чё? Я поняла, поняла. Мне нужно чип оттуда его вытащить. И сканировать это все, поняли. Я на верном пути. Я обратно к своей бабёхе сбегала и затупила. Надо было в эту комнату сходить. Бинго. Кот. It's all right. I can talk to him. Wait, didn't Chum just tell you to take it easy? Don't worry, I'm not gonna tell anyone. I do feel hungover. 17:29. It's 17:29/42. 12:12/407. Got it. Yeah, I got it. I'm sorry, Mr. Long. Ready. Мы его наебали, походу. We got what we need. Is that what we are? Simulations? Yeah, but it shouldn't make any difference. You're still you. I'm not sure what to do with the data. You decide. Ну мы ж не будем их стирать, правильно? Мы ж не вандалы какие-то. Все, чипы мне не нужны. Simon, we got it. We can get to the Dunbat now. Get back here. Возвращаюсь. Куда? Just have extracted the cipher from Brandon's data somehow. There you are. Just warming up the Dunbat for us. It's been collecting dust for months, so it might need a minute. Okay, that's it. That's everything. Let's go ahead and that's weird. Never mind. What do you need me to do? Head inside the dock. The Omnitool can open the door now. And get into the Dunbat. Then plug me in and I'll take us into the abyss. Sounds easy enough. Чух. Интересно. А что это тут такое? Хочу полазить.
Ее двигать могу, вот это да. А почему не хочет открывать? Непонятно. Не понимаю. Опасно, говорит. Походу надо что-то куда-то крутить, оно не крутится. Не понял. Угу. Совсем не понял. Не хотите. Андрей, ну не хочет крутиться. О! Что-то не включено в розетку, походу. Почему? Оно... А, нет, подбирается. Спонсор у тебя такой, деньгами тебя валят. Думаю, американские фанаты умные у меня еще с самых началов моего стрима. Я, походу, неправильно их покрутила. Или правильно? Чё за хуйня? Мне кажется, током убило. Дверь закрылась. Все, я в ловушке. Комнатуська. Угу. Получено достижение, план Б. Угу.
что-то звучит так, как будто меня сейчас опять съедят. Чпух. Опа, фистинг. Руку из жопы вытащил. Жизнь хороша, и жить хорошо. Так, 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 где мы? Надо оглядеться. Потыкать, может, куда надо. Так, если где-то вот такая хуйня есть, значит, ее надо куда-то воткнуть. Туда не хочет. Угу. И сюда не хочет втыкаться. Не хочет. Че, вот за чертеж какой-то? Надо какую-то хуйню сюда поставить, говорит. Вот эту, наверное. Ох. Ты кнись. Не хочет. Это не она. Вот это что ли за лупинь нужно? А я ее не утащу. Компьютер не включается. Что у нас тут? А, подожди. Оптимус Прайм что-то. Да хуй тебя разберешь, что делать-то надо. Сейчас бабёха расскажет. Well, it was talking. That's rarely a good sign. Damn it. The Dunbat was our best shot. I was really banking on this to work. Come on, we can't quit now. There's gotta be another way. How do you think you did it? How did the team get the Ark down the abyss in the first place? If they didn't use the Dunbat, the only other way would be the climber at Omicron. It's like an elevator which supposedly reaches all the way down into the abyss. Okay, so we do that. We go to Omicron and take the elevator. Yeah. Okay. Sure. We'll just head over to Omicron and hope there's a power suit that fits you. You know, so you don't implode while in the abyss. That does sound useful. Действительно интересно звучит. Wait, what is this place? Seems to be a lot of information on the Ark here. There's a prototype and everything. Okay. Let's start it up. I want to see how it works. Maybe we can figure out how to get on the Ark. Ну давай, бейба, бейба. На кой черт мне отвечать на эти?
чушь какая-то, ладно. What's this thing? That's just a compound examiner. Coster uses it to investigate structural integrity and payload fragments. Of course. Did you get inside it? If I knew what you were made of, it would be a hell of a lot easier to figure out how to get you on the Ark. Давай проверим, из чего я сделана. Switch. Я вижу, вижу выключатель. Сканируют. I'm worried about radiation. I think we're beyond that. Interesting. You seem to be one with the docking suit you're wearing. Everything's meshed together. How's that gonna work with the suit we're picking up at Omicron? I think they're bigger. You should be able to wear them both. Imogen Reed? Really? It looks like the basis for your body is one of my old colleagues. A standard Cortex chip for robots, including the data reader and the Ocutorch, has just been forced through the skull. What? Structure gel has fused the whole construction together. Amazing stuff. No, hold on, back up. I'm one of your old colleagues? Я ваша старая коллега. Imogen Reed. That's disgusting. Hey, don't say that. She was nice to me. Anyway. The Cortex chip is good news. That means we can transfer your mind to the Ark with a pilot seat. Kath, I'm half a dead person. Yes, it makes sense. Think about it. All those simplistic minds we've run into, just reviving a dead person doesn't seem to work that well. A robot body seems to make people a bit unreliable. You are the best of both worlds. A sound mind and a sound body. Крепкий разум в крепком теле. At least we know how to get on the Ark. Sort of. I understand the concept, but I don't know the specifics. I really wish we could figure out how the scan data is formulated and processed. Она наговорилась. Можно дальше глядываться. Что еще можно потыкать? Я вот что-то сейчас вообще не врубилась. Мне надо что-то удалить, что ли? Да нет, Андрей, уже недолго. Ты вырубаешься? Полагаю, мне нужно память забить.
Сейчас попробуем по-другому. Я поняла, чтобы было равно. Уже мозг не варит. Ой, блядь, сейчас. Берем самые большие сначала. Это у нас 200. Так, это должно быть у нас... Нихера, я догадываюсь. Чпух, чпух, чпух. Это много, давай 130. Это нам надо... Бля, у меня аутизм, я даже цифры-то не вижу, нифига. Нам надо 40. Ну, мы собрали. А что, не происходит ничего, Андрей? Их надо как-то чередовать теперь или что? Сто пятьдесят девять. Что должно произойти, не пойму. Тут нихуя не угадываю, что нужно сделать. Давай тут посмотрим, что еще есть. Угу. That's Phi, all right. Quick stop at Omicron, then Tau, then Phi. Let's do it. Thank you.
Так, этот код здесь неспроста. Ну-ка, ну-ка, все, сохраним его себе. Сфотать. Сфотала. Нет, по-любому нужно что-то еще куда-то потыкать. Хуйня какая-то. Сюда, что ли, что-то запитать надо? Сюда не хочет дотягиваться никак. Ну-ка, все, давай поближе рассмотрим, что это у нас такое. Не втыкается, да? Это что за хуйня? Непонятно пока. Что-то здесь должно произойти, по-моему. Ну и вроде все понятно, но все равно какая-то хуйня. Как мне ее запустить? Симуляцию ковчега запустить. Выбери пункты. Где среда твердая, не вижу. Грунт. Ну. Что-то еще нужно набирать? Физика твердая. Что еще? Как я вообще должна была это все угадать? Как мне ее создать? Погода? Где ты погода? Солнце. Ах.
Где мне читать пункты? Не. Характеристики симуляции. Я выбираю, что. Ну тут пак сома чел. Это что вообще, блядь, за сокращение? Так, спать ложись. Нет, Цезарь, подожди. Я сейчас разберусь с этим пазлом. Сначала систему. Система. Физика твердая. Давай. Сома. Не пинг по 900 поднялся, пришлось вырубить стрим. Императора, я тогда тут при чем? То есть мне надо их вырубать по одному, походу. Сейчас, ну надо что-то зеленым подсвечиваться, я, походу, не уверена. Нихуя, конечно. Чувствую, хуйню какую-то делаю, но проверим. Ой, блядь, я думала правильно, что-то делаю, нихуя. Почему твердая среда? Не пойму, куда у меня звук делся в игре. Звук в игре пропал. На стриме тоже? Thank you.
никогда не понимала. Что, наушники отрубились? Да, наушники. Так. Я правильно делаю то, что оно стираться должно быть или нет? Неправильно, значит, делаю, да? Но оно вот здесь вот должно исчезать или нет? Мне вот с чего начать-то надо? С того, что ты сказал? Физика твердая сначала. Ну что, читаю. Я логики просто не понимаю, что мне от этого надо. Нет, не то. Вот это, да? Про грунт надо. Нет, не хочу в Ютубе ничего смотреть. Ну я хоть правильно это делаю или нет? Ладно. Заново. Тип сома. Подтвердили растительность. Так, за погоду мелькает вот только один. Вот это системная погода. Угу. За скан тоже одна хуйня мелькает.
источник света. Пробуем теперь Луну. Озеро или река? Берем озеро. Физика твердая, мягкая. Блять, опять не то. Источник света. Ой, погода жаркая. Я вот чувствую где-то с водой на ёб. Растительность. Погода. Какая-то наёбка все-таки с водой и со светом, да? Нужно угадать, как правильно. Допустим, вода, солнце. Оно у нас уже не влазит. Физика жидкий хуяк, а мы половину не заняли. Значит, это не река и не солнце. Значит, это может быть река и луна. Опять все забито, а нам не хватило. Значит, это у нас озеро и полдень. Погода длинный свет. Погода жаркая. Да твою мать нахуй, блядь! Ладно. Так, источник света, тип воды. Озеро и луна. Ну почему? Ладно, заново. Мы закрыли. Чух-чух, ток. Источник свет, тип вода. Значит, мы ставим озеро и луну. Вот. Озеро и полдень. Нет. Река, озеро. Нет. Так, жидкие. Опа, жидкие. Плав, тверд, длинносвет. Try loading a dummy scan. Shouldn't be that difficult. I just want to make sure I understand how the scan data is formulated before we start messing around with the real arc. Run the simulation and then hit pause while the code is running. It'll give me a cross-section of the process. Я прослушала, что она говорит, я утон. Better not use real data. I don't want to repeat what we did to Brandon. Second that. Чего я жду?
pause while the dummy is loaded, otherwise I can't know if it's working or not. Try pausing it when the dummy is loaded. Когда загружена заготовка, блять? Какая нахуй заготовка? Какой, блядь, заготовок? У меня уже мозг нахуй не хочет работать. Я, короче, пойду покурю, пока какая-то ебильда происходит непонятная. Пришла. Тут какой-то кипиш произошел, нет? Ой. Надо поймать момент, когда образ загружен в память. Оно нет. Да на чем именно-то поймать надо, я не пойму. Блять, какой нахуй образ? Андрей, помощь зала, не пойму, что именно мне поймать надо. Я не понимаю. После луны выключать, походу. Когда тестовая напишется, правильно? Ну, перед тестом. Тут? Нет.
Ёб твою мать. Yes, of course. So precise, so perfect. Nothing like admiring your own work. What? Oh, right. Are we done here? Can we go to Omicron and get my new suit now? Yeah, we should get going. Want to bring this arc as a backup? No, that wouldn't work. This is just a prototype. Good. I prefer to travel light. Let's go. Don't forget to take me with you. Все, мы осилили каподахтер этот. Слава яичкам. Забрали бы Вёху. Куда там нам идти-то надо? Точно сюда? Ура! Знаешь, Андрей, что я думаю? Тупо методом научного тыка прохожу. Что тут есть интересного? Двери открой, сможешь узнать ее по шагам. Бу-бу-бу-бу-бум. Цок-цок, мазафака. Что-то мне подсказывает, что сейчас опять скример будет. Это какое? Складское помещение. Что тут есть интересного? Фистинг. Она дохнет после этого, чи нет? Нет. Походу я зря фистинг нажала. Чувак, да какого ж хуя ты меня нашел? Ты объясни. Ладушки где были у бабушки? А откуда скример пришел? Куда мне не надо идти? Короче, по приколу, я аутист, я запуталась. Так. Stormer. Brand, where are you? It got out of hand. I'm in sector RD4. Did you get everyone downstairs? Yeah, we're safe for now. But you need to get moving. They're gonna figure out where we are and come for us. Don't worry about it. The stairs are blocked and I killed the elevator. Pull the connector chip from the lock. Right. That means you're stuck as well. Only way to keep you guys safe. Take the shuttle, go to Omicron. God damn it, Juan. You just had to be the hero, you bastard. Good luck, sir. Ну, жаль, Андрей. Ну, давай тогда на этом и закончим. Пока я хотя бы помню, где мы. Правильно? Мы оттуда вы пришли. Все, я тогда вот здесь вот прям сохраняюсь, чтобы помнить, где мы закончили. Чпух. Спасибо, что просидел со мной бесконечно долго. М-м-м-м. Сладких снов тебе. Обнимавки. А я пойду посмотрю, что там Цезарь делает. Вот. Заканчиваю на сегодня.